посторонние шумы. При переключении с первой на вторую по наблюдению наблюдаю, вот первая, вторая переключается, вот тогда бывают шумы. С кондиционером, без кондиционера, когда едешь, шумы вот эти. Сейчас с кондиционером ехали. Кондиционер выключим. Сейчас будем трогаться. Будем наблюдать. Стоим в пробке. Вообще неприятное такое чувство, такой звук неприятный вообще. Volkswagen Polo. С первой на вторую, да, вот потом перестает. Разницы нету с кондером, без кондера. Вот эти шумы появляются. Вообще неприятно прям. Вот полицейский лежачий. Останавливаемся. Вот есть звук. Опять полицейский. Звук, как будто сцепление буксует. Один и 4 на турбине 7-ступка DSG. Я даже не ожидал, что на 30 тысячах такое может произойти. Вот именно при трогании.